плохо, когда выбранные начинают себя чувствовать избранными. Последнее слово техники, как обычно, оказалось нецензурным. Шахматисты лучше всех знают, что принцев на белых конях не бывает. Думать не вредно, но трудно. Сначала был обычным дураком, но с годами начал полнеть. Ваши полы тоже верят вашим обещаниям помыть их завтра. Прожиточный минимум – это та сумма, на которую человек проживет минимум лет. Ничто не создает таких проблем, как желание улучшить свою жизнь. По молодости скрипят кровати, а в старости – коленки. Гадала на кактусе. Все пальцы исколола, но вроде любит. Одни с возрастом мудреют, другие становятся старше.